Nothing's like the first time, and when it ends, you try to find it all over again. Like something's missing when you are gone. It's just a feeling I can't overcome. You will be the end of me, you're the end of me. I know, I know, I know. You treat my heart so recklessly, yeah, it's hard to let you go, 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 go. Nobody's gonna love me like you. Nobody's gonna love me like you. Здравствуйте! Сегодня 16 мая. Мы уже в КФК Стазу потихоньку начали посадочную. Сейчас мы вот на поле новом, которое недавно рекультивировали. Вот. Это разговорное видео, очень редко они бывают на канале, но, наверное, надо бы потихоньку начинать их делать побольше. И вот это видео я хочу посвятить тому, как мы садим картошку на вот такой земле, где был лес, кусты, деревья и все остальное. У нас много видео, и, ну, на мой взгляд, они довольно подробно сняты по поводу того, как мы это делаем. Но все равно там возникают часто вопросы того, что, ну вот вы с куста резали, что дальше вы делаете? Вот. Поэтому я вот покажу, немножко рассказав. Вот сейчас вы видите, вот мы сейчас находимся на месте, где был лес. Я приложу видео, я снимал, как тут это все дело выглядело. Что здесь происходит и как мы вот решаем все эти вопросы. Ну, первым делом, когда мы только выбрали поле, Андрей сразу же одевает кусторез и начинает ехать вот на поля, где есть вот всякие маленькие кусты, средние, уже, может быть, и большие деревья. И вместе с ним сразу же едет Костя на балочном 82-м. У него ковш с собой обязательно и вилы. 4 ряда вил. Для чего это надо? По поводу вил и ковша. Он для того, чтобы вот этих корней вот так вот не было здесь в поле, он берет, заглубляется и вытаскивает вместе с корнем деревья. Ну, какие может. Понятно, не все он может. Где-то он берет с собой трос, тросом вытягивает, а какие-то убирает полностью. Ну, и складируем, мы потихоньку их потом в телегу вывозим. Андрей в это время убирает вот на кусторезе маленькие кусты. Ну, это безопасно, то есть он без проблем справляется с этой нагрузкой. Вот. Это не значит, что он не может убрать, допустим, большие кусты, он и их без проблем уберет. Но это все зависит от времени. В этом году так получилось, что весна ранняя, и мы как бы просто можем себе позволить как бы более так, ну, тщательно убрать, поэтому вот так делали. А если ситуация не позволяет, то в основном работает, конечно, кусторез. Он уже берет на себя и деревья побольше, и средние, ну и кусты, само собой. После того, как ребята, мои братья, подубрали поле, ну, как бы убирают они максимально чисто, ну, понятное дело, что под землей все равно остаются какие-то нюансы, которые глазу не видны сверху. И тут уже начинаю работать я. Ну, в этом году как получилось? После того, как ребята полностью все убрали, я сначала одел фрезу и пошел прям по кустам с фрезой. Ну, конкретно здесь я не ехал, потому что здесь были большие деревья, и просто для фрезы это было опасно. Но где смог, проехал, где небольшие кусты, их подвырвало, разбило, что тоже было хорошо. А уже конкретно здесь я уже одел плуг и поехал с плугом. И тут самое главное и одно из самых важных. Ведь посадка картошки — это такая вещь, что, ну, вы сами видите, надо землю очень глубоко разрабатывать. Ну, по сравнению с другими культурами, конечно, очень глубоко. И так как у нас плуг рессорный, он хорошо справляется с этой задачей. Он не просто едет, он уперся, рессора согнулась, и он выгнул этот корень, вытащил его с земли. И он уже остается сверху, его уже видно. И потом, вот как ребята идут, либо мы идем по-разному, как ситуация складывается, и собираем то, что сверху. Вот. Но перед этим Андрей одевает культиватор, пружинный культиватор. И тут опять-таки все зависит от ситуации. Если культиватор работает в месте, где очень много корней, то тогда он просто окучивает, делает кучки с этими корнями, кустами, которые остаются. В основном это корни. И потом уже ковшом их в сторону убираем.
Ну вот здесь так получилось, что Андрей просто проходил от начала до конца, просто несколько раз. Ну и, понятное дело, какие-то он выкорчевывал, которые я не выкорчевал, они все равно под землей, кто-то увернется от плуга. Он брал их, выкорчевывал, их было видно сверху, какие-то он до конца вывез, какие-то вот так вот в бок убрал. Сейчас постараюсь показать. Вот так вот. Какие-то в бок убрал, вот. Ну какие-то вот так вот, как я и говорю, руками собирали. Вот таким вот образом. Вот после того, как Андрей прошел уже культиватором, все равно остается что-то, но уже не в таком количестве. Тут уже смотрим по ситуации. Ну, в этом году ситуация так сложилась, что уже начали на этом поле конкретно еще раз дополнительно культивировали, фрезеровали и перепахивали. Вот, после чего уже начинали наводить борозды. Ну, вот видно, что как бы, хоть и относительно неплохо сделали, большое количество различных операций, но все равно очень много осталось. Ну, честно сказать, они в основном небольшие. Нет такого, чтобы вот какие-то проблемы были. Вот сейчас вот сажалка, вы видели, доехала до конца. Ну, там позади шел Ян. Он контролировал, чтобы все засыпало, чтобы гребень формировался. Как бы в любом случае приходится идти все это дело контролировать. И следующий этап уже у нас по уборке, он уже наступит осенью, и это будет прямо на комбайнах происходить. Комбайны, они в любом случае едут, поднимают, копают, вытаскивают эти корни, которые остаются наверху. Ребята их собрали в кучу, ну и опять мы их убрали в сторону. Вот. И уже на следующий год, ну, мы получаем относительно чистое поле. Ну, само собой, корни остаются, никуда не деваются. Есть поля, где и 3-4 года уже как сделано. И в любом случае что-то попадается. Ну, это уже, если честно сказать, редкость. И ничего такого в этом нету. То есть, ну, особой работе это никак не мешает. Собственно говоря, что касается вот нашей работы на таких полях, на которых было много кустов и деревьев, она вот примерно вот так вот в этом вот и заключается. Вот такие вот операции мы проводим. Ну и вот такой результат получается. Сейчас вот мы с вами вот, можно сказать, на одном из этапов уборки побывали вместе со мной. Посмотрели, как я тут повыкидывал эти корни. Ну, я вам и, в принципе, в целом рассказал, как это у нас происходит. Так что, надеюсь, это видео было подробным для тех, кто интересовался, что же там после кустареза происходит. Вот. Ну и скоро уже, надеюсь, выпущу видео вам про посадочную. Все-таки она у нас уже началась. Вот как-то так. Все. Всем спасибо.